еще по акции мой любимый чай. Вот этот вот чай прямо сейчас тоже к сезону РВИ. Нужно подготовиться, приобрести его несколько коробочек. Это чай «Легкое дыхание». 179 рублей. У нас 30 пакетов здесь. Смотрим, что у нас здесь есть. А у нас здесь есть липа, цветки листья, кусочки яблока, мята, цветки ромашки, душица. Этот чай можно даже деткам, как профилактика в период ОРВИ. И если уже есть кашель, есть какие-то заболевания, тоже можно заваривать вместо разных травок. Как на пол-литра заваривать, так и просто чай по 200 мл можно пить.